От занимательной лингвистики к научным фактам или так называемый северо-западный диалект башкирского. Почему и откуда возник этот вопрос? Сегодня эту тему мы обсуждаем с нашими экспертами, и я с удовольствием их представляю. Олег Ришатович Хисамов, кандидат филологических наук, лингвист, диалектолог, заместитель директора по научной работе Института языка, литературы и искусства имени Ибрагимова, Академии наук Татарстана. Хайрлы киш. Наш постоянный замечательный эксперт, доктор исторических наук, заведующий кафедрой исторического и обществоведческого образования Института международных отношений Казанского федерального университета Раиль Равилович Фахруддинов. Здравствуйте. Марсель Ильдарович Ибрагимов, кандидат филологических наук, заведующий отделом текстологии Института языка, литературы и искусства имени Ибрагимова, Академии наук Татарстана. Хайрлы киш. Добрый вечер. Ильмир Ильдарович Ималдинов, кандидат филологических наук, заведующий отделом народного творчества Института языка, литературы и искусства имени Ибрагимова. Бахтияр Измайлов, кандидат исторических наук, заведующий отделом междисциплинарных исследований Института истории имени Марджани, Академии наук Татарстана. Здравствуйте. Добрый вечер. И Ильнар Гарифуллин, кандидат исторических наук, член Совета Всемирного форума татарской молодежи. Так, доска нам еще пригодится. Олег Ришатович, я думаю, чуть попозже мы и воспользуемся ею. А пока я хочу предупредить телезрителей, что мы работаем в прямом эфире. Также прошу всех участников соблюдать политкорректность, в целом корректность высказываний. Иначе на правах ведущей могу попросить покинуть ток-шоу или отключить микрофон. Наш телефон 554-56-10, код Казани 843. Нас также можно смотреть в прямом эфире в группе ТНВ ВКонтакте и на YouTube. Эксперты могут голосовать кнопками на ваших пультах. Красный не согласен с мнением эксперта, который здесь, например, прозвучит. Зеленый согласен, белый отношусь нейтрально. Ну и для начала хочу познакомить экспертов с опросом в наших социальных сетях. В начале недели мы задали нашей аудитории вопрос, знаете ли вы о существовании так называемого северо-западного диалекта башкирского языка. И вот как распределились ответы. Это выдумка лингвистов, так ответили 32% проголосовавших. 33% респондентов сказали, что это литературный татарский. И 35% сообщили, что не слышали о таком и не понимают вообще, в чем проблема. Такой же вопрос мы задали зрителям. Подведем итог голосования в конце программы. Как-то можно прокомментировать? Вот мне кажется, если бы год назад мы запустили этот опрос в социальных сетях, мне кажется, что большинство, процентов 80 или 90, точно бы ответили, что они не знают ничего о существовании этого диалекта. Как считаете, Раиль Равилович? Ну, вот мне понравилась постановка третьего вопроса. На самом деле никакой проблемы не существует. Просто я полагаю, что вот в последние годы, последние лет, наверное, 5-6, некоторыми представителями, ну, политтехнологами их еще называют, вот муссируется совершенно нелепая мысль о том, что татарское население говорит о каком-то особом диалекте башкирского языка. Мне часто приходилось быть в Башкортостане. Правда, надо признать, башкиры — это самый близкий для нас народ и по языку, и на том языке, на котором говорит население северо-западной части Башкирии, я считаю, что это вообще казанский диалект татарского языка. Поэтому здесь вполне понятно, что эта мысль, она совершенно нелепая, и она достаточно в последнее время, к сожалению, стала одним из таких ключевых. Вы все вот так улыбнулись. Ну, я считаю, что здесь вопрос в том, что мы вот неправильно говорим, когда говорим, что это мнение только политтехнологов. На мой взгляд, здесь нужно говорить о том, что это целенаправленная работа по созданию вот этого языка, диалекта, вот этого северо-западного так называемого диалекта башкирского языка, поскольку сама идея появилась ведь не просто в кругах любителей или общественных деятелей, она появилась в кругах филологов, лингвистов еще в советское время. И явно это было сделано достаточно целенаправленно. И, на мой взгляд, сейчас вот, в принципе, эта тема, которая будировалась в середине 20 века, сейчас она просто была взята на вооружение, поскольку это был достаточно удобный способ для того, чтобы вот создать такую вот некую напряженность на территории Башкортостана. Олег Ришатович, есть что добавить? Почему думаете, вот такие результаты соцопроса такие? Ну, насколько это знакома тема, на самом деле, это интернет-аудитории. Вот для меня это было удивительно. Ну, понятно, что тема была для интернет-аудитории, она была раньше, до 2020 года, была мало знакома, скажем так, может быть, и не совсем не знакома, но мало знакома. Да, потому что особо этот вопрос никого не волновал. Все знали, что здесь живут татары. Вот в северо-западной части живут татары, в восточной части живут башкиры, и
все на этом нормально. Все жили, дружили. Ну, и этот дружат. вопрос, и дружили, да. И каждый раз во время переписи вопрос, конечно, поднимался. То он утихал, то он возникал. Да, на самом деле я согласен с коллегой, что вопрос возник не сиюминутно, не только в этот раз, а еще 70-е годы некоторыми попытки башкирскими были. лингвистами, да, была сформирована такая мысль, что есть такой северо-западный диалект. Это в первую очередь, можно сказать, первым поднял этот вопрос Таир Баишев, башкирский лингвист, и уже после 80-е годы этим вопросом занималась Сария Мержанова. Она и выпустила монографию, она вышла в 91 году. Вот как раз вот этих Ну, два. там поддержки исторического сообщества историков же не было и лингвистов вот по этим научным трудам. Что там не было? Не было же поддержки сообщества историков, общественных организаций. Нет, такого не было. Не было. Это чисто Это просто- это лингвистический вопрос был, да, нужно было обосновать, наверное. Все-таки во время каждого переписи нужно было поднимать количество башкир, и нужно это обосновать как-то научно. Я думаю, вот это два специалиста, они служили именно этой цели. Хорошо, есть кому еще что добавить, Эльнар? Ну, я могу сказать, что да, действительно, Таир Баишев в начале 50-х, а именно в 51 году, он как раз первым выдвинул вот эту теорию северо-западного диалекта башкирского языка. Это было связано с выходом сталинской статьи «Нации», сейчас помню, «Нации и политика», что ли, так называлось. В общем, подразумевалось, что в результате того, что у каждого народа, в каждой республике должен быть один язык и так далее. И поэтому как раз Таир Баишев выдвинул такую вещь, что давайте-ка вот западное татароязычное население, проживающее на западной части Республики Башкортостан, объявим башкирами, а их разговорный язык диалектом. Потом в период оттепели хрущевской, когда уже можно было говорить ученым и общественным деятелям то, о чем им запрещалось говорить в сталинское время, они все подвергли критике теорию Таира Баишева, и все ведущие башкирские филологи, начиная от мэтра башкирской филологии Джалиля Киикбаева, заканчивая известными башкирскими историками, вроде и Билал Юлдашбайба, они все подвергли критике, и в течение 60-х годов прошло несколько круглых столов, где как раз участвовали башкирские филологи. И они, общий вердикт их был таков, что никакого диалекта не существует, что население вот этой западной части Республики Башкортостан, независимо от того, кем оно этнически себя считает, оно разговаривает на татарском языке. Подняли этот вопрос вновь в конце 80-х годов на волне возрождения башкирского национального движения. И, в принципе, да, действительно, в последние 30 лет, если начиная от 90-го года отчитывать, это было в основном вопросом, который был знаком только башкирским филологам. Да? То есть основная масса населения она не подозревала о существовании этого диалекта. Но вот как раз года 2-3, может быть, может даже 4, я бы сказал, этот вопрос постепенно начал подниматься на общественный уровень. И вот сейчас мы имеем то, что мы имеем, к сожалению. Да, добавлю здесь, что еще даже один из башкирских лингвистов, Афлятон Юлдашев, даже защитил кандидатскую диссертацию по говору учалинских типтяр. Причем он рассматривал не только учалинских типтяр, он их сравнивал с другими говорами, находящимися в Илишевском районе, Татарштинском, Кушнаренко, сравнивал эти говоры, и он пришел к мнению, что да, на самом деле этот говор татарский, и никакого отличия от других говоров он не имеет, и башкирскому отнесен он быть не может. Но все-таки вопрос это уже, как мы видим, не совсем лингвистический, да, несмотря на это. Давайте окунемся все-таки, наверное, экскурс в историю определенно совершим, вот прежде чем к такому конкретному обсуждению с доской, что называется, почему татарские филологи считают все-таки это литературной нормой татарского языка, северо-западный диалект, о котором нам говорят. Итак, какие народы населяли издревле территории Поволжья и Урала, так у нас и графика, наверное, будет. Раиль Равилович, давайте вот окунемся, кто там живет. Ну, сегодня там живет много народов, это достаточно многонациональная республика. Но если окунуться в историю, то это территории, где формировался в том числе и татарский народ. Причем этапов было несколько. После падения Казани, вторая половина XVI века, значительная часть населения за Казани, причем это были казанские татары, они под влиянием политики христианизации были вынуждены отдельно, семьями, целыми поселениями уходить на территорию Приуралья. Тут же появляется чуть позже, в 17 веке, это служилые татары, смещеры, с Нижегородчиной. Ну, то есть первая половина 18 века, когда усиливается политика христианизации, большое количество татарского населения, как казанских татар, так и так называемые мещеры, они как раз оказываются на этой территории. Дело в том, что
Ведь башкиры в то время вели кочевой образ жизни, и они постоянно кочевали. Татары — это население оседлое, то есть они осваивали эту территорию, жили там на протяжении многих столетий. Вот, кстати, интересная карта, это карта первой Казанской губернии, которая возникла в результате указа Петра I 1708 года. Если обратить внимание, то это огромная территория, практически все Поволжье, за исключением Верхнего Поволжья, и в том числе это территория Приуралья. И, на мой взгляд, она возникла не случайно на территории, бывшей территории центральных земель Золотой Орды. То есть татары проживали в одном административном образовании. Причем, да, позже она делилась, и, кстати, самая последняя образовалась в Уфимской губернии уже в 1865 году. То есть до этих событий тут татары занимали огромную территорию, то есть это и территория бывшего Астраханского ханства, ну, территории Среднего Поволжья и, конечно, территории Приуралья. Хорошо, Бахтияр, вот у нас потом, значит, 1917 год, 20 год, да, деление, создание республик. Вот как это сказалось на судьбе вот, татарского народа? Если мы говорим о татарах Башкортостана, да? Да, конечно. Да, ну тут здесь же большой вопрос относительно того, что те регионы, о которых мы вот говорим, что они с преобладанием татарского населения, эти регионы вообще первоначально не должны были войти в состав Башкирской республики созданной. И они не входили в состав Малой Башкирии. И вообще, когда встал вопрос о создании Башкирской АСР, вот районы Белебеевский уезд и Бирский уезд должны были провести некое голосование для того, чтобы оформить свое вхождение, вот это как раз Башкирскую республику. Сделано этого не было, естественно, поскольку для большевиков, в общем, на тот момент мнение этого населения не было интересно. И в конечном итоге вот это все население так или иначе вот, вошло в состав Башкирской республики, но при этом, вот, когда мы сейчас говорим о том, что есть вот этот вопрос северо-западного диалекта, вопрос, он уже был не во время вхождения в Башкирскую республику поднят, он был, в общем-то, возник еще гораздо раньше. Вот. И, на мой взгляд, да, здесь правильно говорилось о том, что это регион, в котором проживали многочисленные народы. Но мы, когда изучаем историю Приуралья и вообще, в принципе, историю Российской империи, мы должны говорить о том, что в первую очередь мы изучали историю сословий. И вот когда мы говорим о башкирах 18-19 века, мы говорим именно о сословии, о том, что это был именно сословный статус, не конкретный народ со своими особенностями там, языка и культуры. Это в первую очередь был сословный статус. Хорошо, спасибо. Мы прервемся ненадолго на рекламу, потом продолжим. Что объединяет Чечню и Татарстан? Мы брали как образец флаг Татарстана. Чем сейчас дышит Грозный? Сбылась моя детская мечта – покататься на качели в рабочее время. Эксклюзивные интервью и взгляд автора программы «Татарстан Тудей. Открытый миру» Дины Газалиевой. Татары, мы от настоящих братьев воспринимаем. Я приглашаю в гости. В субботу на ТНВ. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. При первых каплях дождя или хлопьях снега даже незначительные вещи приобретают большое значение. Не обязательно уменьшаться до размера молекул, чтобы понять, сцепление с дорогой уменьшается. Следите за прогнозом. С первыми признаками непогоды будьте внимательны. Снижайте скорость. Это ток-шоу «Точка опоры» на ТНВ Татарстан, ТНВ Планета. Мы продолжаем тему нашего сегодняшнего разговора обсуждать. И она называется так: «От занимательной лингвистики к научным фактам». Мы сегодня говорим о так называемом северо-западном диалекте башкирского. Остановились, вот Бахтияр проговорил про сословия. Да? Давайте вот немножко зрителям поясним. Ильнар, продолжите? Что такое сословие? Это, если выражаться современным языком, чтобы для всех современных зрителей было понятно, это юридический статус человека. Да? Сословие, то есть сословия людей определяли именно Российской империи с точки зрения того,
то какую подать они должны нести по отношению к государству, то есть сколько должны платить налогов, сколько земли они должны владеть, какие у них права, какие у них обязанности и так далее и тому подобное. И вот эти все переписи вплоть до конца XIX века в Российской империи, они все учитывали именно сословную принадлежность. То есть наши предки татары, они могли быть и в сословии ясачных татар, и в сословии служилых татар, и в сословии типтерей, и в сословии мишерей, там, и башкирцев позднее, и так далее, и тому подобное. Да? То есть это все равно, что сегодня, вот если, там, не знаю, налоговая к вам придет и начнет опрашивать, там, вы там, служащие, вы самозанятые, вы ИПшник и так далее. Вот примерно такая же ситуация была и в 18-19 веках с сословиями. Ну, да, есть индивидуальный предприниматель, есть, там, например, промышленный какой-то. Да, и каждый платит определенное количество налогов, у каждого есть свои права, обязанности. Вот здесь такая же. Как вот недавно в Фейсбуке такой отрывок был, исторический документ из газеты, что двое татар украли лошадь, один из них башкир. В Оренбурге. Да, в Оренбурге. Кстати, вот насчет этого было русские историки еще в 18-19 веке, они вели спор, какое этническое сословие преобладает в составе тептяр-мухаммедян. Спорили Петр Рычков, Небальсин Павел и Петр Кеппин. То есть у них не было сомнений, что это сословие. Они просто спорили, кого здесь больше. Татар или других национальностей, да. Хорошо. Так, теперь давайте все-таки отправимся к диалектам. В общем, если с историей появления расселения все понятно, понятно, что на любом языке есть свои говоры, наречия, диалекты. Русские в Архангельске, Краснодаре, я не знаю, да, та же самая Вологда. То есть у всех специфические особенности в лексике, в произношении, но все равно это русский язык. Для меня было открытием, что у татарского много диалектов, говоров и подговоров. А прочитав Олега Ришатовича, у меня вообще голова пошла кругом. Вот давайте мы объясним, какие диалекты есть у татар. Для меня всегда это был татарский язык, это он один. Ну, так и есть. Татарский язык, он один. Просто внутри него еще есть татарский литературный язык и есть диалекты. Причем то, что вы говорите много, это на самом деле у нас не так много. Давайте 3 диалекта мы выделяем. 3 диалекта. 3 диалекта, да. Это, например, западный, по-другому мы его называем мишарским, средний или казанский диалект и сибирский, западно-сибирский. Диалект сибирский, да, вот здесь, вот эта карта, вы видите как раз расселение этого. Принцип простой был, то, что изначальное место расселения Мишари было на западе, соответственно, сибирские татары жили на востоке, а казанские татары находились посередине, и, исходя из этого, назывался именно средним диалектом. Ну, внутри каждого диалекта, между прочим, когда вы говорите, что у нас много диалектов, посмотрите на диалекты немцев или французов. У французов там больше 20, у немцев там около 100 диалектов. У арабского языка вообще, и причем они друг друга абсолютно могут не понимать, хотя язык один считается арабский. У нас, Аллах ашкар, между нашими диалектами хоть отличия есть, они небольшие. Они связаны только с местом проживания, средой обитания. Например, сибирский татарин живет в Сибири, у него тайга, у него река большая, он питается охотой, рыболовством, соответственно, у него будет сфера другая, и, соответственно, еще соседи другие, отличающиеся, которые от среднего диалекта, от представителей среднего диалекта. Поэтому здесь будут новые лексические единицы, будут новые слова, и, соответственно, некоторые изменения будут. Например, среднему диалекту наше свойственно оконье, не оконье, а звук А мы говорим более огубленное. Да, болалар. То же самое Мишер скажет балалар, более древнетюркский вариант. Вот и все. А вот я с этим не совсем согласен. Да, вот у нас как-то в 20-30-е годы чисто научные споры, он с этой территории, немножко приглушенный звук. Я считаю, что сегодня особенности, они практически исчезли. Вот если мы говорим вот окующее, акующее, у русских то же самое. Есть окующее, акующее. Однако наши русские коллеги никогда не говорят, что у нас есть вологодский диалект великорусского языка, есть архангельский диалект. Понимаете, речь идет только о говоре. Вот когда мы говорим, есть диалекты татарского языка, это все это вчерашний день. Да, конец 19 века, там были особенности, да, мишарского, например, диалекта, были особенности, скажем, да, сибирского диалекта. Вот, кстати, ни Марджани, ни Каюм Насыри об этих диалектах вообще ничего не писали. И вообще не были сторонниками делить на казанских татар, на мишар, на, скажем, сибирских татар. Просто писали татары и все, по территориальному признаку. Поэтому сегодня говорить о том, что существуют диалекты, на мой взгляд, применительно к татарскому языку, это
не совсем верно. Но с точки зрения ученых, Да. понятно, да? То Вот есть, ну, вот с моей точки бытовой зрения, да, как историка, как этнолога, татарский народ, так же, как и русский народ, он един. Русский, например, что он живет на Дальнем Востоке, что он живет в Калининградской области, никто не делит его на определенные диалекты, это единый русский язык. Это не мешает русским, например, заниматься изучением диалектологии своей. И Бога ради. они уже составляют Да. уже 30-й том уже словаря Но они русских при этом- диалектов. Да, но они при этом о диалектах не говорят, они говорят о говоре. Они говорят Вологодский наречие. говор. Они говорят наречие. Наречие, Ну, это пожалуйста, это без разница- проблем. Ну, вот опять, давайте, Да. это, Это разница это же терминов научные только. труды, да? Я правильно Да. понимаю? Это не касается вот, Да. Да. обычной Хотел нашей добавить, бытовой что жизни. мы Путяр, еще- у вас какой диалект? Вы как-то определялись? У меня скорее казанский, средний диалект. Здесь же вопрос в том, что появление, в принципе, вот единого общего образования вот в государстве, Согласен. оно фактически нивелируется, поскольку есть единый учебник, есть единая система преподавания. И поскольку это появилось вот в первую очередь в 20 веке, оно, конечно, нивелирует все вот эти основные там, различия между диалектами. Да. Поэтому, на мой взгляд, вот нужно говорить, когда, если бы вот этого не было системы общего образования, то тогда, конечно, может быть, выявлялись бы учебники на отдельном там диалекте татарского языка, башкирского языка, даже русского языка. Но вот единая система образования, которая была введена уже в советское время, она фактически нивелировала вот эту всю систему языков, различий диалектов. Да, я здесь согласен с тем, что, да, на самом деле, наличие литературного языка, то, что у нас литературный язык, он обязательный язык для каждого татарина, скажем так. Если ты выступаешь, преподаешь в школе, если ты занимаешься наукой, если ты выступаешь по телевидению, ты обязан говорить именно только на татарском литературном языке. Чтобы все представители, каких бы диалектов, говоров не было, мы должны друг друга правильно понимать. Именно поэтому и формировался, по большому счету, чтобы люди быстрее понимали друг друга, именно когда появились капиталистические отношения, поэтому и появился единый литературный язык. Но это не означает, что на самом деле диалектов нет. Это можно назвать наречием, это можно назвать говором, это терминология, в принципе. Но никто же не может опровергать тот факт, что да, какие-то определенные особенности языки имеются, потому что их мы фиксируем. Мы фиксируем диктофонов, мы записываем. С позиции ученого. И потом, это Мы наш людям-то родной нет. язык. Да, если мы же не можем изучить только татарский литературный язык. Как специалисты-лингвисты мы должны изучить происхождение языка, откуда произошло, какие особенности. Исходя из этого мы возвращаемся к вопросам этногенеза, откуда пришли, какие племена составили наш народ. Поэтому говорить, что я не согласен. Я сторонник того, что есть говор, есть наречие. С этим я полностью согласен. Но говорить о с том, что диалектами существуют нет, диалекты, я думаю, что на сегодняшний Но день здесь у нас уже тогда об этом способы говорить. чисто терминологические. Кстати, зрители, большинство, почти 60% пока голосуют, то, что мы видим интерактив, больше 60% считают, что это литературный татарский язык, и больше никаких практически вариантов ответов. Так Давайте будет. сейчас мы попробуем, да, все-таки понять, каким образом появился вот этот термин, так называемый северо-западный диалект башкирского языка. Вот, Марсель Дарович, можно какие-то обоснования, если есть? Давайте так. Я все-таки по специальности литературовед, и я хотел бы подойти к этому вопросу с другой стороны. Вы сейчас говорили как раз о литературном языке, и я хотел бы сказать, что литературный язык в первую очередь формируется в художественной литературе. Вот художественная литература оказывает непосредственное влияние на формирование литературного языка. И вот если посмотреть на писателей татар, которые проживали в свое время и проживают сейчас многие на территории современного Башкортостана, посмотреть на их язык и на их языковую идентичность, то станет понятным, что их язык – это литературный татарский язык. И мы это можем видеть и на примере творчества Галимжана Ибрагимова, и на примере творчества Шейхзады Бабича, и на примере творчества Амирхана Яники, и на примере творчества Сайфи Кудаша. И вообще в целом вот мы посчитали недавно, из 700 татарских писателей более 100 проживает на территории, проживали и проживают на территории современного Башкортостана. Но здесь есть очень интересный момент. Вот определяется ли идентичность писателя исключительно его языком? Мы должны говорить, наверное, что идентичность имеет свою структуру. И в этой структуре идентичности язык не является единственным только маркером идентичности. Вот. О чем я говорю? Вот когда я читаю невысказанное завещание Айтельмаган Васият Амирхана Яники, я вижу, насколько
писатель может средствами татарского языка передать мировосприятие башкирского человека. Да? То есть главная героиня, она башкирка, в этом произведении Акаби — это башкирка. Вот. О чем это говорит? Это говорит о том, что наш татарский язык, он может выражать с помощью его, может выражаться и другая идентичность. Вот в свое время Достоевский в свое время писал о всемирной отзывчивости как одном из качеств поэзии Александра Сергеевича Пушкина. Вот, на мой взгляд, чем это интересно, ситуация культурного пограничья, она интересна именно тем, что безусловно, имеется диалог татарской литературы и башкирской литературы, а в ситуации пограничья об этом тем более можно говорить. Но в целом вот этот потенциал татарского языка выражать, скажем так, мир другого человека, другой мир, безусловно, свидетельствует о его высоких возможностях. И в целом я склоняюсь к точке зрения, несмотря на то, что, может быть, коллеги из Башкортостана очень ревниво относятся, когда мы идентифицируем Мажита Гафури или, скажем так, Сайфи Кудаша, как мы, кстати, идентифицируем их очень корректно, как татаро-башкирских писателей. А вот коллеги относятся к этому очень ревностно. Да, они в этом как-то более категоричны, но опять-таки, на мой взгляд, одним из главных маркеров идентичности все же является язык. Необходимо понимать, что язык этих писателей, о которых я сейчас говорил, это литературный татарский язык, и, безусловно, мы должны говорить, что вот они не принимали непосредственное участие в формировании литературного татарского языка. Хорошо, спасибо. Первая часть нашей программы подошла к концу. Мы еще много чего не обсудили. Мы продолжим после новостей Татарстана. Не переключайтесь. Это ток-шоу «Точка опоры» на ТНВ Татарстан, ТНВ Планета. Мы работаем в прямом эфире. Нас также можно смотреть в группе ТНВ ВКонтакте и на YouTube. Тема нашего сегодняшнего разговора – от занимательной лингвистики к научным фактам. Мы сегодня говорим о так называемом северо-западном диалекте башкирского языка. В общем-то, очень интересно уже было. Давайте мы сейчас попробуем понять все-таки, почему он существует или нет, и какие для этого есть доказательства, и к чему это может привести, если если, скажем так, он будет внедрен в массы, если можно так выразиться. Давайте, Олег Ришатович. Я могу сказать, что его нет? Да, конечно. Это татарский язык. На самом деле татарский язык. Я уже раньше говорил, что наш татарский язык разделяется на 3 диалекта. В Башкирии находится говор 2 диалектов. Это мишарский диалект, там 2 говора у нас, Стерлитамакский и Байкабашский. Мишар туда были переселены, чтобы защищать границы вот это в свое время. И к среднему диалекту относится прежде всего самый огромный, большой, это у нас Мензелинский говор, Бирский, Курмантауский, Тапакиевский, если восток взять, это Учалинский и Златоустовский говоры. Но когда говорят северо-запад, именно имеется в виду, прежде всего, это именно Мензелинский и вот Бирские говоры разделяются. И почему говорят, что если, например, по языковым особенностям, то только из-за того, что если что-то можно было бы вот, сказать, что он приближает, скажем так, Мензелинский говор башкирскому языку, что приближает? Это, это по их мнению имеется в виду, что есть интердентальный «з», вместо «з». То есть Миндаряна Каталбузаву. И второй момент – это использование дифтонгов «ой», «эй» вместо литературной нормы «ой», «и». И все? В принципе, фактически, в принципе, и все. Но здесь можно объяснить нужно. Во-первых, что интердентальный «з» мензелинского диалекта и башкирского языка, который пишется вот тогда же, это совершенно разные. Они по способу образования, по способу звучания, они разные. И потом, интердентальный «з» звук использовался и в других
говорах среднего диалекта. Я вот смотрю материалы 50-60-х годов экспедиции наши, и он встречается и на горной стороне, Камский устье, Тетюшинский район, он встречается и в Лаишевском районе встречается, он встречается и в говоре казанских кряшин встречается. И многие ученые считают, что интернациональный «the» это был литературной нормой языка Казанского ханства. Вообще, он был обязательный. Как мы знаем, большинство населения перешло после взятия Казани именно в эти края, вместе с ними перешел и этот звук туда перешел. А здесь у нас уже, когда формировался татарский литературный язык, он был не нужен. Литературный язык не терпит, скажем так, вариативности. Там нужна одна четкая форма осталась просто. То же самое, вот, например, с этой «ай». Это встречается практически во всех говорах среднего диалекта. И он встречается в литературных текстах Казанского ханства и раньше. Это вообще древнетюркская форма, можно сказать. Даже Золотой Орды. Да, Золотая Орда даже встречается. Это вообще древнетюркская форма, вообще можно сказать его. Просто, как я уже сказал, что литературный язык, он не терпит вариантностей. Там нужно, чтобы один оставить, только один вариант, чтобы всем было понятно. Поэтому и оставили. Ну, что еще можно сказать? Ну, давайте еще одно обоснование, скажем так. Что еще? Давайте сравним вот еще со звуками башкирского языка, например. Давайте. Да? В башкирском «х», татарском «с». В башкирском «е», татарском «ж». Еще в башкирском есть что? Как в казахском? «ж». У нас его вообще нет. Еще специфичный звук какой? «са». Вот. То есть они где в мизелинском диалекте? Их нету. Вот это основные языковые особенности, которые присущи башкирскому языку, они не свойственны ни одному из наших говоров, находящихся на территории Башкирии. Более того, даже, скажем тогда, вот бирский говор по отношению к мизелинскому говору находится восточнее. Так. И казалось бы, там, да, башкирских особенностей должно быть больше. Но вот его там нет. Что это показывает? Так, у нас сейчас есть звонок из Уфы, да? Я все верно понимаю? Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте свой вопрос. Добрый вечер. Добрый вечер. Я вас беспокою из города Уфа. Слушаем вас. Зовут меня Лиля. Мне вот очень интересно стало ваше обсуждение. Вы, проживая в Казани, обсуждаете тему диалекта северо-западных районов Башкирии. Там говорите... Я являюсь выходцем из одного из этих районов. И хочу вам сказать, в большинстве в этих районах, конкретно где я жила в округе, никаких там диалектов не было. Это чисто мишары нас называли, потому что у нас очень твердое произношение буквы «ч». Вот впервые, когда я в Казань приехала и начала общаться на татарском языке в санатории Ливадия, меня первое, что сказали казанские татары: «О, мишарка». То есть не диалект у вас, тот, который вы сегодня обсуждаем? Подождите, вопрос был в том, что вы с населением этих районов общались, как население оценивает? Смотря какой район, вы спросите, какой. Какой район, Лиля? Конкретно. Ну, вообще там много районов. Тоже Краеведский район, тоже Бирский район, тоже Мишкинский район. Так, хорошо, спасибо, Ильнар. Есть что ответить? Ну, там по диалекту, наверное, другие специалисты будут. Но, насколько я знаю, если она из Бирского, Мишкинский район, это, по-моему, как раз Мишерский, зона Мишерского диалекта. Ну да, но она сама об этом и говорит. Я уже сказал, что там в Башкирии находится еще два говора мишерского диалекта. Это байкобашский и столитамакский. Поэтому неудивительно, что наши слушательницы африкатче, это показатель, да, мишерского говора. Я, правда, не понял, в чем вопрос был насчет... Ну, она говорит, типа... Почему? Да. Ну да, там есть мишерский населенный пункт. Я же сразу сказал, что их туда переселили, чтобы защитить границы в то время от других кочевых народов, прежде всего от нагайцев. Да, татары мишеры. Здесь еще дело в том, что вот если мы посмотрим на вот эти говоры и подговоры татарского языка, которые там есть на территории северо-запада Башкортостана, они очень хорошо показывают, как вообще происходило переселение и заселение этого района. То есть как формировалось там татарское население. При этом, например, когда мы говорим о северо-западном и так называемом диалекте башкирского народа, те же самые шиджере, которые вроде как посвящены башкирским родам, в них нет даже этих особенностей, там, свойственных современному башкирскому языку. То есть там небольшие только вкрапления, какие-то
фразы, которые, может быть, вообще местного характера. То есть даже шеджере составлен фактически на вот этим поволжском тюрки, ну, по сути, старо-татарский язык. Ну, мы сейчас тоже увидели, Олег Ришатович нам показал, что, в общем-то, такие обоснования, скажем так, условно есть, но это не тот список, я не знаю, доказательств, если в этой ситуации можно говорить. Вот о чем говорит, сейчас хотела у Эльмира Эльдаровича спросить, о чем говорит язык фольклора? Вы же изучали и знаете эту тему. То есть на каком разговаривает народ сам? Да, конечно. В этом случае понятие язык нужно рассматривать в более широком смысле. И, конечно же, это собственно язык нации. Также вот речь была о языке художественного произведения. Также существует язык эпитафии. И, конечно же, язык устного народного творчества. А более широком смысле этого слова это язык фольклора, в том числе и язык музыки и так далее, и так далее. Вот, язык фольклора, как мы видим, история имеет свою многовековую историю. То есть она вглубь веков уходит, так же, как и произведения устного народного творчества, они передаются из уст в уста, из поколения в поколение. Здесь же есть и сказители, то есть сказителем не может быть любой человек, то есть это определенный такой же талант. И как мы знаем, то, что устное народное творчество – это коллективное творчество народа, также и язык вместе с фольклором, произведением устного народного творчества также развивается. Хорошо, вот давайте более емкую сейчас, Эльмир Эльдарович. О чем говорит язык фольклора? Если, например, взять вот у нас в институте начала выходить новая серия. Это серия татары Башкортостана, фольклор татар Башкортостана. И увидели свет первые 3 книги этой серии. 3 книги посвящены разным районам. Они скомпонованы как там центральные и северо-восточные, северные и восточные, и южные и юго-западные районы. И если смотреть материал, то есть мы вот фольклористы записываем произведения из уст народа так же, как произносит информант. Мы ничего не меняем. И при публикации также мы ничего не меняем, кроме там, например, синтаксиса. Там где-то запятые, точки могут, соответственно, редактируются. А само произведение, стиль, лексика, все сохраняется. Конечно же, нас вот диалектологи упрекают, то, что мы не передаем вот эти даже какие-то фонетические особенности. То есть диалектологи, фольклористы записывают так, как слышат. Но в отличие от фольклористов, диалектологи, они используют специфические Понятно. Что услышали буквы. Вы там? Хорошо. И на основании этих материалов можно судить то, что это тот же самый татарский язык. То есть... Вот четко это можно было за минуту сказать. Все четко понятно. Татарский язык. Мы сейчас прервемся на рекламу, потом продолжим, не переключайтесь. Национальные мотивы в творчестве Шамиля Тимирбулатова на ТНВ в программе «Каравай». Всем миром в Божий ряд мы встанем, ведь дети солнца наш народ. Всем солнце свет дарить мы станем, мир славит наш чувашский род. Раиса Сарби. Победа сберегает. У нас детишек много. Конечно, экономим. А еще и в качестве уверены. В магазинах «Победа». Масло сливочное традиционное 180 грамм, 48,90. Бери шашлык и на пикник. В Находке уголь древесный березовый 99,99. Кетчуп «Мистер Рико». Гриль меню томатный 35 рублей. Шашлык-барбекюшка из свинины 199 рублей за килограмм. Цены действительны по 30 апреля 2021 года. Подробности у продавцов.
Защити свой дом от пожара с автономными устройствами Finfire Сфера и ТАБ. Сертифицировано Академией МЧС России. Подробности на finfire.ru. Акция на ТНВ «Made in Татарстан». Сделано в Татарстане. О тех, кто созидает, и о тех, кто вместе с нами меняет мир к лучшему. Не могу точно сформулировать, что значит быть татарином, но физически я ощущаю различия. Наша татарская кровь бежит быстрее. Она всегда готова закипеть. И мне кажется, что мы более томные, более чувственные. В нас есть своеобразная азиатская мягкость и в то же время горячность наших предков, этих прекрасных немногословных всадников. Татарин, в сущности, довольно сложное создание. Таков и я, Рудольф Нуриев. И мы продолжаем ток-шоу «Точка опоры». Сейчас у меня вот такой к нашим экспертам вопрос. Вот, так называемый северо-западный диалект башкирского языка. Какие требования необходимы, чтобы язык сделать реально существующим? Я не знаю, сертификат, научный труд. Что для этого должно быть, чтобы его преподавать, чтобы его признать официальным? Ну, здесь есть два варианта, да? Теоретически его можно признать как отдельный язык. Допустим, у марийцев, например, есть горно-марийский, там, луговой, да, допустим. Или мы там говорим мордва, там, да, народ, хотя на самом деле они себя делят. Есть, допустим, мордовский, макшанский, мордовский, ирзианский. Это отдельные языки. Но это очень сложный бюрократический процесс, который, в принципе, вот со времен, допустим, советской власти никто не преодолел, потому что здесь очень долго и нудно это делать. И вот несколько лет назад, как раз, по-моему, в 2017 году, или даже в 2016, в Уфе проходил так называемый Уфа-форум, да, и там как раз на одной секции обсуждали вот этот северо-западный диалект. И вот когда выступили несколько пропагандистов вот этого северо-западного диалекта, представитель Министерства образования Башкирии, она напрямую так и сказала им: а как вы собираетесь это внедрять в школах? Ведь это невозможно, вот как собираетесь сертифицировать учебники и так далее. И поэтому сейчас я, в принципе, уже наблюдаю за этим процессом, поэтому вот эти пропагандисты, они пошли по очень легкому пути, тем более Министерство образования Башкортостана им зеленый свет проложило. Они как сделали? Они просто издали некие учебные, точнее справочные пособия, которые тоже практически никому не показывают, что самое главное, их автор Искандер Саид Батталов, то есть это на суд научной общественности это не показывается. И вот они уже проводят семинары с учителями башкирских школ, с учителями башкирского языка, вот этих из татароязычных районов, и им объясняют, что на уроках башкирского языка вы якобы будете там говорить об этом диалекте, говорить, вот чем этот диалект северо-западный якобы отличается от литературного башкирского. В общем, как бы включает его вот в состав вот этого урока башкирского языка. На деле это чем обернется? Когда вот эти все переписная шумиха закончится, все вот эти формальные вещи про поводу того, что мы будем вам объяснять вот ваш язык, северо-западный диалект, он просто нивелируется, и он закончится, его не будет. Потому что он никак не прописан в учебных планах, его нету. То есть формально учитель может об этом рассказать, может и не рассказать. Но и скорее всего, я по своему личному опыту могу сказать, что вероятнее всего Министерство образования Башкирии просто спустит приказ, постепенно это дело спустить на тормозах, и людям, вначале им там, объявив о том, что вот у вас там на уроках вы будете изучать там свой местный говор под видом башкирского этого северо-западного диалекта, но на самом деле его ничего не будет, и люди будут изучать конкретный башкирский литературный язык. Маленький пример. Есть село Аитово, откуда родом известный татарский писатель Фатых Карим. Так вот, в этом году, в сентябре месяце, там как раз из неблагополучных семей детей просто собрали, там заплатили деньги, как говорят, я подчеркну, местные жители, и их собрали башкирскую группу, и детей в татарском селе обучать башкирскому языку. И об этом везде расписали, все пишут. Поэтому по такому принципу, я думаю, пойдут и везде после переписи. Хорошо, это ваша точка зрения, да. Нам говорят, что у нас звонок из Башкортостана. Добрый вечер, представьтесь, пожалуйста, мы вас слушаем. Здравствуйте, меня Флюра зовут, Ермекеевский район Башкортостана. Мы граничим с Бавлинским районом через реку Ик, Акбы татарлары. И я что хочу сказать, вот очень хорошо, что такие передачи ведете, потому что ТНВ последние годы очень активно смотрит, больше половины, наверное, Башкортостана. И я хочу сказать по поводу языка. Вот то, что башкиры назвали наш язык, язык западных, так сказать, западного Башкортостана, северо-запада,
диалектом как бы башкирского языка, мы как, не знаю, как дети на это повелись, и теперь доказываем, что мы не верблюды. Ничего не надо доказывать. Вот как сегодня в одной передаче Дамир Исхаков сказал, что нужно создать комиссию, туда ввести экспертов независимых там из Москвы или откуда, ну, может, даже не татар. И где-то локально, может, где-то захватить несколько районов, в селах побывать. Просто спрашивать у людей, на каком языке вы говорите. И никто не скажет, что на башкирском языке. Где-то 30 районов, я голову на отсечение отдаю. Вот перечислять уже времени здесь нет, но мы все знаем, что мы татары. Мы татары, мы говорим, может быть, на разных говорах, но мы все говорим и прекрасно поем татарские песни. Никогда у них этих юрт не было, как у башкир. Этнографии тоже это видно, по этнографии. Мы не башкиры. Хотя мы, может, наше село, вот, например, называется башкирским по переписи. Мы никакие не башкиры, и у нас в районе Эрмекевском ни одного башкирского села нет. Точно так же, как в Тымазинском, Шаранском, Бакалинском, Илишевском и так далее, до Уфы. До Уфы нет башкир вообще. Вот, спасибо, все, на этом заканчиваем. Бигзур Ахмедсизга, все, спасибо за звонок. В общем-то, я думаю, так достаточно экспертное мнение получилось. Человека, который живет там, который видит всю эту реальную картину. Мы все-таки ближе уже к концу программы, мне хочется понять, если этот если есть так называемый северо-западный диалект, если все-таки вот будет внедрение определенное, да, что вообще к чему все это может привести? Давайте вот мы попробуем. И мы должны что-то делать? Или что должны делать вот жители Башкортостана, да, те, которые всего, сегодня допустим, позвонили? Экспертные сообщества, представители общественных организаций, мы об этом прежде всего должны говорить. Мы должны это до общественности доносить свою позицию. Почему? Потому что вот слушательница позвонила, вот кто-то, наверное, скажет, ну какая разница, там обсудили на программе «Точка опоры» или нет. Но люди, вот живущие в Башкортостане, как сам житель Башкортостана могу сказать, они ведь это чувствуют. Вот они, если видят, что в Казани обсуждают, значит, они понимают, что Татарстан и татары Татарстана, они заинтересованы в сохранении их национальной идентичности, татар-башкирцев, что они их не хотят бросать на произвол судьбы и так далее. Поэтому то, что мы уже с вами об этом обсуждаем на программе, это уже плюс. То есть мы уже противодействуем этим планам. Это первое. Второе, с точки зрения того, что самая главная битва будет все-таки во время переписи. И я, учитывая, что нас сейчас слушают зрители, я обращаюсь и говорю, особенно к жителям Башкортостана, постарайтесь, если вы не доверяете своим переписчикам, и, думаю, есть основания им не доверять, постарайтесь переписываться через госуслуги. Это очень легальный способ, очень надежный способ. Вы можете пометить себя, членов своей семьи, и ваши данные там, по языку, по национальности уже никто не сможет изменить. Почему это важно? Потому что самое главное, самые большие минусы пойдут после переписи. Потому что после того, как часть жители, помимо их воли, перепишут башкирами, им будет вводиться башкирский язык в качестве родного языка. Мы это уже проходили в нулевых годах, и это будет сейчас. Потому что сейчас обычно говорят, вот, язык люди сами добровольно выбирают. Но, допустим, в сельской местности это невозможно. Школа одна, как правило, если класс один, ты там не сможешь разделить класс на две части. Просто чиновник приходит, говорит, ага, у вас по переписи башкиры живут, давай башкиры вводим как родной язык. И культура Башкортостана, там такие предметы есть. Там то же самое, башкирская культура вводится под видом родной культуры. Не культуры народов, проживающих в Башкортостане, а под видом родной культуры. Я тоже это проходил, потому что сам обучался в школе до 2005 года, и я знаю, о чем это говорю. Хорошо, Эльнар Бахтияр, ваше мнение? Ну, я тоже считаю, что здесь только мнение экспертного сообщества и общественности может изменить ситуацию. И мы действительно должны показывать, что у нас есть единое мнение по всем вот этим вопросам, в частности, по башкирским родам, по северо-западному диалекту башкирского языка. Только единое мнение вот этого экспертного сообщества может изменить вот эту ситуацию. И татары Башкортостана должны это чувствовать. Марсель Дарович. Ну, я соглашусь со своими коллегами. Я просто хочу сказать, что мы не должны ограничиваться исключительно изучением языка. Это должно быть комплексный подход. И результаты этого комплексного подхода, свидетельствующие о том, что идентичность населения, проживающего на северо-западе Башкортостана, это на самом деле преимущественно, и будем говорить не преимущественно, а в целом татарская идентичность, мы должны через научные публикации, научные исследования доводить это до мнения научного сообщества.
Олег Рашитович. Я полностью согласен с коллегами и вот особенно поддерживаю мнение Марселя Дарьевича, то что народ не определяется не только языком, скажем так. Есть же еще другие вещи. Есть и история народа, есть культура, есть его менталитет, да, музыка его, творчество. Нужно смотреть комплексно. И хочу только показать, что вот насчет научных изданий, только в этом году наш институт подготовил около 10 книг, посвященных разным аспектам татар, проживающих в Башкортостане. Это прежде всего труды, посвященные языковым особенностям. Вот Минера Рахимзяна Булатова, «Татарские говоры Башкортостана. Реальный аспект». Книга, может, в таком виде, бумажном варианте не до всех найдет, но они все у нас висят в электронном формате, можно скачать на сайте нашего института. И вот второй труд тоже, кто интересуется, хочет поглубже узнать, это мы переиздали работу Дурьи Байрамы Рамазанны «Формирование татарских говоров Юго-Западного Башкортостана». Она также есть в виде PDF, можно скачать и смотреть на нашем сайте. Кроме этого, мы издали книги, посвященные фольклору татар Башкортостана, эпитафическим памятникам и ряд других книг. Можно будет ознакомиться. Они все висят на сайте нашего института. Владимир Ильдарович, ваше мнение? Что нужно сделать? К чему это может привести? Вот коллеги высказались, я согласен с их мнениями. На самом деле народ, он сам себе определяет, и то, что как бы вот какие-то, даже вот Ильнар говорил по поводу там о последствиях, о том, что может произойти. На самом деле просто надо быть бдительными в этом вопросе. То есть я поддерживаю мнение коллег. Свою историю, все-таки действительно читать, знать и вникать, наверное, да? Наша задача доводить. Да, здесь доводить. Рай Равилович, как бы вы подытожили? Согласен в том плане, что комплексно. Вот знаете, тот звонок, который был из Уфы, он яркий показатель того, что уже результат есть. Да? Это широкая просветительская работа, на мой взгляд, и в этом плане вот как раз ТНВ «Планета», она свою нишу занимает, на мой взгляд, достаточно удачно занимает. Это, во-первых. Во-вторых, конечно же, научные исследования. И не только, потому что основная масса населения, все-таки научные исследования, она читает не так часто, так это скажем, да. То есть социальные сети надо использовать. Потом, вы знаете, иногда порой выступление яркого артиста бывает намного эффективнее, чем вот наши рассуждения. То есть, другими словами, наверное, нашего Министерства культуры через наши театры, через филармонию почаще организовывать поездки, почаще там выступать. То есть общаться там напрямую, да? Да. Вот то же самое выступление Тимаева. Какой эффект оно играет, да? Это же как сегодня зал стал, да, на международном. Поэтому Тимаева и не хотят пускать, потому что он общается с народом. Правильно, вот в этом которые плане, общаются с народом, они страшнее всего. Да, наше Министерство культуры, я должен вот это признать, ну, как-то должно более активнее, что ли, в этом плане помогать и нашим деятелям культуры. Культура. Человек формирует среда, в том числе язык, историческая память и культура. Вот эти три направления мы должны развивать. Культуру массы. Да. Ну, хорошо, я сейчас хочу... естественно, еще хотел бы добавить к тому, что сказано, да, помимо науки, просветительства, еще свой голос должны говорить сами татары, да, общественность. То есть я считаю, что и общественность Татарстана, и татарская общественность Башкортостана, она должна активнее об этом говорить, доносить свою позицию по этим вопросам, да, проводить свои мероприятия и так далее. И только вот если мы комплексно будем работать, то мы сможем защитить свои собственные интересы. Хорошо, я сейчас хочу подвести итоги зрительского интерактивного голосования. Большинство, больше 70% проголосовавших ответили, что северо-западный диалект башкирского – это литературный татарский, и обсуждать здесь нечего. Я все-таки хочу поблагодарить экспертов, но завершить мне бы еще хотелось Габдуллой Тукаем. Я нашла сегодня замечательно, говорят, актуален. Действительно так и есть. Нашла замечательное стихотворение, и каждый пусть делает выводы сам. Звучит ребенку стихотворение. «Дружок, не бойся шурале, ведьм не бойся и чертей. Никто, поверь мне, отродясь, не встречал таких гостей. Такие вымыслы, дружок, лишь туман былых времен. Не устрашает, а смешит нас шайтан былых времен. Для упыря нет пустыря, логова для беса нет, для недотепа шурале девственного леса нет. Так постарайся же, дружок, все науки изучить, и вскоре правду от лжи ты сможешь отличить».
Я не знаю, мне кажется, интересный образ. Мне кажется, в тему. Итак, с днем рождения Габдулла Тукайков. В понедельник мы отмечаем его день рождения, 26 апреля. Я благодарю всех экспертов за участие в программе. Мы попытались найти точку опоры, и я надеюсь, что эту точку опоры найдут те, кто в этом сегодня тоже так нуждается. Всего доброго, до свидания. апрель 11 сағат 30 минутта Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган Шигърият бәйрәме. Донлыклы Кырлай авылыннан турыдан-туры трансляция. 18